Доброго дня, шановні глядачі онлайн-каналу Богодухів. ТВ. Сьогодні ми завітали до нашої Богодухівки, яка вже стала Богодухівкою, а вона переселенка із Луганщини, Надія Афанасьєва. Яка е, не так давно переїхала до нас із зони бойових дій, так і створила тут не просто магазинчик комісійний, а вона створила свою громадську організацію Сузір'я майстрів». І коли ми бачимо, які шикарні тут красиві вироби е, створили наші умільці разом з ініціативи із, із, із ініціативи надії, то просто диву дивуєшся. Розкажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея створити таку громадську організацію? Проон он пригласила меня на есть такая у них программа помощь переселенцам и у них был такой вопрос говорит как ну любая потеря это это возможно что-то приобрести и они говорят э, громадские организации это те которые могут менять общество сейчас и так вдохновившись тренерами, я все мечтала, мечтала, я жила в Сином, в Сином мы, я долго уговаривала, пол, целых полгода уговаривала, но есть хор, который существует тоже совершенно на громадских засадах. И когда я уже приехала ближе в Павливку, мне захотелось объединить всех вытых людей Богодуховщины. И оказалось, в Богодухове столько талантливых людей, и это только, я так понимаю, совсем начало. Буквально сегодня меня порадовали, порадовали, чем же меня порадовали? Вот такая шкатулочка. Это совсем малость mm -hmm. того, что вообще делают. Красиво. Делают а делают кто это Человек Мужчина. Mm -hmm. Он сам местный богодуховец. Mm -hmm. Но он сейчас уехал там в сторону Ахтырки, и там у них целая мастерская, mm -hmm. у них там шика, шикарная mm -hmm. резьба. Вот смотрите, какое... Это с дерева, так? да? Посмотрите, mm -hmm. два дня делается. Тоже мужчина да. ой, да, какой молодец. Два дня гарно. делается это изделие. Mm -hmm. Лепестки должны просвечиваться на солнце, значит, оно mm -hmm. уже уже готово. Потом покрывается все лаком, вот такая вот тонкая работа. Уже И... красиво. Они дуже. мне еще обещают посуду такую, mm -hmm. ну тоже в таком формате. Это изделие из бумаги. Из Ничем... бумаги? Бумага, да, это бумага. А на выгляд, как из лозы. Да. Это тоже этот цей человек? Нет, это, это, уже местные умельцы. Это угу. барышня работает в детском садике. Дуже не, гарно. Не, не буду а открывать все тайны, вдруг добре, не, добре. не, хотят фамилий. Дальше. И это она тоже делает, да, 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 Вот это вот зеленая, это учительница из школы. Угу. Это уже другой мастер. Тоже красиво. Да. А я дивлюсь, что у вас дуже багато э, цих Обручив. Да. Это тоже рублят наши умельцы? Это да. Это девочка приносила, у нее маленькая дочка. началась, как она сказала, угу. началась все с мечты. Я покупала дочки изделия. Она ну, говорит, это слишком было дорого, и я начала с того, что племянница и дочки сделала. А потом мне говорит так понравилось, мне начали заказывать, и сейчас угу. вот такая вот мечта, которая уже более реально, очень красиво на мне смотрится. И вот эта заколочка да, тоже да, она, да? Да, да, да. да, да. Яка молодец дуже красиво. Робить. Так, а вот это що у вас вязание косметичка, да? Да, это Сем... тоже то мест, местные умельцы, у -у -у. да, мы красиво. Вот, одна... я Может со временем у -у -у. мы будем организовывать от громадской организации и мастер-классы данного. У -у -у. Э, данной... И навіть вот такие вот красивые да. тапочки гарненькие. На Новый рик как подарунок Да, тапочки, конечно, уникальны. Они мягкие, настолько прошиты. Это, я думаю, такой подарок надолго, да, да, с любовью да. сделанный. Дуже гарні у вас вироби А багато до вас людей приходить э, Ну, по-разному. В основном на выходные и... Я всегда стараюсь делать подарок. Uh -huh. Мой ребенок в свое время поваливал из гипса много чего, и это очень детям нравится. Когда ты даешь uh -huh. подарок, вчера uh -huh. был у меня случай, я не помню фамилии, не знаю, пришла девочка с бабушкой. Впервые в жизни, я вам скажу, uh -huh. девочка уговорила бабушку купить курточку. Uh -huh. Причем она с таки она не просила uh -huh. ничего себе. Девочка uh -huh. была тоже так, ну одета не очень. И она уговорила бабушку, дедушку. и У нее было столько mm -hmm, счастья, mm -hmm. Счастье от того, что, и знаете, впервые я поняла, что то, что я делаю, это не просто, ну, продать что-то, это возможность подарить счастье. Я очень, ну как бы очень бы хотела, у меня есть большая мечта, и магазин тоже называется мечтой, чтобы как можно больше талантливых людей, богодуховщины из ближайших э, окрестностей приезжали, издавали свои вырабы. Я бы, ну чтобы показать людям, да, к чему стремиться, оказывается в интернете, который на мусиках. Есть те, которые производят из лозы. Я там еще не была, но искренне думаю, что мы mm -hmm. тоже с ними будем сотрудничать. Я бы хотела показать миру, что каждый талантливый человек, вне зависимости от обстоятельств, может многое поменять. Может быть, это... э, к нам. Здравствуйте. Да, по приходил. Да. Гостья пришла, вы ласка. Доброго дня, так це відома на Богодухівщині рукодільниця, про яку не раз писала наша районна газета Людмила Григорівна Романенко із села Крисине. Вона дуже чудова майстриня у нас і дуже багаторазова переможниця різноманітних районних конкурсів і обласних конкурсів, саме от народних матерів, так? І що це ви ось це до нового розглядає. року для наших шановних. Зв'язала такі новорічні подарунки. Дуже гарні. Якщо сподобається, і можна і далі працювати в цьому направленні, поки новий рік. Дуже Вони всі різні, ексклюзивні. На різдво якраз. Да, в інтернеті mm. таких не знайдете, бо я їх сама придумую. Ви давно їх плелі? Ну я почала десь років два. На подарунки я плила mm. в основному. А це мене Надія запросила в свій магазин. Я, до речі, тут перший раз, ну, мені дуже сподобалось. Mm -hmm. і И вам даю на пробу реализовать такі, Я думаю, что получить такой, отримати такой подарунок на новый рік, або на Різдво, або на Миколачика. Це дуже приємно, буде приємно, звичайно. звичайно. Вони підвішуються, угу. можна на ялинку, в мене вдома на ялинки такий. А ви не хотіли б провести, можливо, майстер-клас із нашими жителями, і з тими, хто зацікавиться тим, щоб розповісти, як плести? і, Можливо, хтось сам Звичайно, і звичайно я підготуюсь, схеми різні. в мене різні, вони всі різні, ні одного однакового. Угу. То я розроблю схему і ми. Звичайно, там, може, давайте ми і газеті в газеті нашій дамо схему таку, щоб той, хто міє плести гачком, щоб а Ви знаєте, зали... місце для схеми. А дуже багато там. Ну треба, там да? треба, щоб видно було петлі. Ну, ви покажете, а ми подивимося. Ну, поки що почнемо з цього, а потім, якщо люди зацікавляться, я думаю, будуть бажаючі дітки і дорослі зв'язати такі Звичайно. кожен в хаті. Взагалі це як ангел охорони. Mm -hmm. будинку. Mm -hmm. Можна вдома повісити, в мене вдома висить ще над кровом. Над... В спальні висить, як... Mm -hmm. як охороняє мій сон. Як оберег. І ви так до них творчо підійшли, ціні з рожевим. Попробувала Тут... різні. Корунка така із, як із... жемчужного а, бісеру. Да, красиво. Mm -hmm. ну... Подивимся, я что из этого получится. Впервые я, я приехала, долго собиралась. Ну, mm -hmm. И целбарех, да? Да. да и це и я вам залошаю. Я до да, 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 вас да. перейду, позже. Хотела бы подарить вам вот, куклу травницу Это и... и, no. и да, из Синова, no. умелица. No. Да. Вот. Кукла-травница mm ⁇ -hmm. это необыкновенная кукла. Mm -hmm. Если положить ее на больное место, она в себя забирает все, все то плохое, что было. Но кукла-травница заживет всего лишь год. И через uh -huh. год ее нужно разобрать и сжечь. Ну, как когда разбираешь, говоришь. Mm -hmm что mm -hmm. ты уже не куколка, ты уже тряпочка, mm -hmm. и все плохое, что было, уходит. И когда вы сжигаете, действительно, вы даже услышите такое впечатление, что вы становитесь легче. Так полностью ее треба спалить? Да, через всю, год, ровно, всю. Через, ровно через год ага. она полностью вся сжигается. Треба запамятать, сегодня какое число у нас? 15? 15, да. 15 да. грудня наступного <laughs> вот. року. Так что... И все хворобы... Да, угу. все, у меня был случай, ребенок говорит... И неприемности да, все выходит. да. Да, О, да, они, все да? все <сих> травка собирает, mm -hmm. собирает. Он говорит мама, ты говорит, придумываешь. придумываешь mm Я -hmm. говорю, ну хорошо. Э, но это вы сами делали? Ну это не я, это, это ну, у меня у меня другие куклы есть. Mm -hmm. Мы тоже с, с ребенком уже потом делали. Вначале он говорит мама, ты придумаешь, что такого нет. У нее разболелась голова mm -hmm. однажды, и он положил вот на голову. Через пять минут прибегает, а, не болит да. Mm -hmm. Говорит, давай мы с Тома к Томаре mm -hmm. сходим, взять она меня научит. Она научила, у них есть у каждого своя теперь кукла травница. Mm -hmm. Вот, так что, я думаю, это будет замечательный подарок. Дуже, дуже приятно. Скажите, пожалуйста, а вот когда вы жили на Луганщине, да. вы жили в маленьком местечке или в великому? А, тоже то поселок считался, да. селище, да. да? А вы тоже занимались там от, э, такими виробами, что-то делали эм... своими руками? нет. Эм... нет вы, чем вы, ну, если не секрет, нет, чем я, вы занимались? <головное> чем, я только не занималась. Ну, после, последнее, эм... когда я вышла замуж, замуж я вышла относительно не, так давно, там в начале всех, всех этих событий. <головное> Ну у меня все время была тяга к чему-то вот делать руками, но как-то было так возможно, я постоянно работала, работала, работала. Потом я вышла замуж, спасибо мужу, мне можно было сидеть дома. Вот я активно занималась йогой. Uh -huh. А Потом, когда я приехала, собственно, в Харьков, оказалось в Харькове столько вот мастер-классов и то, чего я даже ну, не догадывалась, что это возможно, uh -huh. что это интересно, я начала заниматься. Ну и плюс у меня приемные дети, и когда появились в моей жизни дети, я поняла, что мне хочется чему-то научить их. И благодаря тому, что у меня есть дети, я учусь. Я учусь каждый день. Мы постоянно ходим по всяким разным мастер-классам. Если они рисуют, значит мы рисуем. Если мы поем, значит мы поем вместе. То есть это вот постоянно, ну, это, это что-то такое. И сейчас, сейчас, ну, как бы, сейчас угу. вот... Дерево, я коли увидела дерево, я уверена, що ми там на слідкує неділю ми в гості, ми їдемо mm -hmm. на майстер-клас на вирізані mm -hmm. из дерева. Mm -hmm. Ви їдете до них? Да, да, mm -hmm. да, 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 да. Зрозуміло. Я до речі, хочу ще сказати для наших глядачів, що надія, крім того, що вона така творча людина, вона ще прийомна мама. так? Да. Скільки у вас прийомних дітей? Двоє. Двоє прийомних дітей. Вони ви їх з Луганщини по повезли, да, так? Да, да. А як, от скажіть ваші е, відчуття, якби вже відійдемо від теми? Mm -hmm. е, Вот вы приехали в совсем місце. Uh -huh. место. Вы чувствуете тут себе на своем месте, родным, этот край, считаете, Чи якось то все одно. от еще вас тянет туда, домой, все одно вам хочется повернутися? Вот какие у вас сейчас думки этому приводу? Uh, знаете, ну, когда приехали, все приехал ты на, ну, на место, вообще ничего нет, нету никого знакомых, было, конечно, очень сложно особенно первое время, и дети, благодаря детям, потому что мы ходили одни кружки, другие кружки, волонтеры очень много помогали, была заполненность. Сейчас, благодаря тому, чем я занимаюсь, у меня тоже есть заполненность, потому что у меня есть, у меня есть йога, у меня есть громадская организация, мы с детьми, ну, там, вот сейчас фольклорное пение, я тоже буду ходить учиться петь. Я... сейчас у вас весь заполнен, да, у вас я... вас нет да. часа. Вот. И знаете, чем больше ты Хочешь ждать, ты не думаешь, о чем ты потерял. Mm -hmm. Вот когда ты, когда ты начинаешь, э, ну хотя вот звонил муж, да, я с ним поговорила, такой-то. -такой а винный же... Луганщина. Да, залишился? он остался а, там. А не приехал сюда? Нет, он остался mm -hmm. там. О, он работает, но ну, он очень стабильный человек, ему очень сложно что-то mm -hmm. что-то либо менять. Mm -hmm. Ну, наверное, и так тоже бывает. Mm -hmm. Поэтому. А свои дети, до речи, у вас есть? Нет, или? у нема. меня о, только. Вот это двое только... приемных. Двое mm приемных, -hmm. да. Mm -hmm. Вот, поэтому я бы очень хотела, чтобы громадская организация Сузерия Мастрию выиграла грант, и mm -hmm. мы могли бы помочь переселенцам делать своими руками для того, чтобы все все то плохое, что когда-то было, mm -hmm. оно осталось в прошлом, и человек благодаря творчеству он живет. Mm -hmm. У нас же, вы знаете, в редакции тоже працует переселенец Володя, да, яким да, малює. Да, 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 его его есть работа. Картина на <laughs> Я мир, есть, да? есть, есть, <laughs> я. Бажаю вам успіхів, бажаю вам розвитку, творчого натхнення, креативних ідей. А вони я бачу, у вас є і у ваших, так би мовити, друзів по духу. Так що всіх вам благ, благодарю вас, благодарю, що прийшли.